Основная задача была установить современный и, главное, очень эффективный прибор. Такой дымоход имеет гарантию 15 лет, а главное, застрахован производителем на 1,5 миллиона рублей. Здравствуйте! Вы находитесь на канале отопительного и банного оборудования Community. Меня зовут Руслан. Сейчас мы приехали в поселок Сиверский Ленинградской области для обзора нашего недавнего проекта. Не так давно в этом каркасном доме мы установили чешскую печку от компании ABX. Ну что, пойдемте, начнем наш обзор. Заказчик обратился к нам с целью установить резервный источник тепла в свой загородный дом. Основная задача была установить современный и, главное, очень эффективный прибор. Мы отработали этот проект от начала и до конца, как говорится, под спичку. Начали с замера, создали визуализацию, рассчитали полную смету и установили все это оборудование. Результат перед вами. Печь-камин ABX Atlantic расположилась в углу кухни-гостиной неподалеку с лестничным маршем. Сама печь выполнена из стали и футирована вермикулитом. Она колосниковая, у нее есть подвод воздуха на горение извне, вторичный дожик и обдув стекла. У печи гнутое стекло, она облицована натуральным камнем талькохлорид. Основанием для печи послужил стеклянный лист. Очень современно, стильно выглядит, а главное безопасно. Термостены были выполнены из силиката кальция, базальтовой негорючей ваты и фиброцемента, впоследствии облицованы плиткой. Для этого проекта была выбрана дымовая система Magma. Она выполнена из 0,8 мм нержавеющей стали с изоляцией 50 мм. Такой дымоход имеет гарантию 15 лет, а главное, застрахован производителем на 1,5 миллиона рублей. Ну что, я рассказал вам все про этот объект и выбранное оборудование. Давайте теперь посмотрим, как эта печь регулируется в различных режимах. Печка работает в форсированном режиме. Сейчас мы ее переведем в режим замедленного горения. Посмотрим, как она реагирует. Пламя явно затухло. Видны сполохи сверху, догорания газов. И четко видно работа вторичного дожига в задней части печи. В завершение нашего обзора хочу вам сказать, если вас интересует печь, камин, банная печь, барбекю, обращайтесь в нашу компанию. У нас 4 салона в Санкт-Петербурге, мы бесплатно делаем 3D-визуализацию проекта, даем гарантии на работы 3 года, фиксируем на фото все этапы монтажа. Пишите нам в мессенджер, соцсети, приходите в гости, ответим на все интересующие вас вопросы. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, комментируйте. Впереди много интересных объектов. Всего доброго!